Всем привет, ребята! Вы на канале Лена и Вика. И сегодня мы будем делать собачку из 3D ручки. И сделает ее мне Лена. Да. Выбирай цвет, какой ты хочешь сделать голову. Голову я хочу сделать там. Выбирай цвета, вот так. там вот лежат. Так, голову я хочу сделать так. Ну, я хочу сделать голову белой. Ой, нет, голубенькой. Давай, доставай Сейчас. Ой. Опа! Уже началось. Погнали! Если у нас мы просто сразу в YouTube снимаем, если у нас не хватит времени на видео, то, если что, фотка будет в моем инстаграме. Виктория Уварова 2008. Подписывайтесь. Ну и на Лене подписывайтесь. Вахмянина Елена. Да, просто Вахмянина Елена. Она нагревается? Она нагревается, вот тут горячо, и вот туда что нагревается. То есть мы ждем. Мы ждем, когда заправится черновик. Это, конечно, процесс долгий. Нет, не долгий, у меня просто на мелком режиме. О, все. Все? Нет, не все. Сейчас мы черную берем. Кстати, ребята, оставляйте свои комментарии под нашими видео. Далее? Да. А то что-то совсем комментов нету. Смотри. Ну-ка. Вот сейчас, значит, основная собачка будет вот такого цвета. Да. Вот это темно-синий сейчас. Темно-голубой. Вот такой ты хочешь цвет? Да. Сейчас. Гадью звонила. Так, а ты часто из 3D ручки что-то делаешь? Да. Кстати говоря, ребята, мы с Леной не родные сестры, мы двоюродные и живем в разных местах. Если кто... Да, если кто-то не знает и кто-то думает, то, что мы родные. Нет, мы двоюродные. Да. Любишь из 3D ручки рисовать? Чё? Любишь из 3D ручки рисовать? Да. Уже 2 минуты идет запись. 2 минуты, 55 секунд, даже 57. В общем, миллисекунды там 3 минуты даже уже. В общем, секунды и миллисекунды я не буду говорить. Смотри, какая у тебя красивая будет собачка. Да. Слушай, а видео можно приостановить? Нет. То есть... Ладно, ребята, если что, итог будет в моем инстаграме, потому что в любом случае, скорее всего, времени нам не хватит. Потому что мы сразу на YouTube снимаем. А можно и не сразу на YouTube, но мне не хватит. Памяти. А я сегодня генерально чистила память. Вау. Короче, сегодня мы планируем сделать много видео. Очень много. Ну как очень много? Вот. Ну не одно там и не два. Ни одно и не два. Уже одно провалилось, второе провалилось, сейчас третье. Ребята, кстати говоря, мы хотели снять рецепт этого, как его там, лизуна, но он у нас не получился, поэтому его уж не стали выкладывать, да, Лен? Ну да, зачем огорчать подписчиков? Не знаю. Мы его пробовали вместе с Леной. Пробуй, ну, Вики почему-то получился. Да, ну я-то прозрачный клей брала, а мы с тобой непрозрачный белый. У меня был белый прозрачный клей, но я ты попробовала бы из белого делать? Не, ну белый там и луч советовали. А у меня луча нету, но есть прозрачный. Либо советовали прозрачный, либо этот луч. Поэтому я уж рисковать не стала, сразу из прозрачного клея делала. У меня не было времени так долго возиться с этим Тогда, всем. Вика, сними, как